Вітаю вас у прямому ефірі. Програма Акценти в останні роки. Проблеми зі слухом виникають значно частіше. Люди не дочувають, перепитують, і це стається не лише з людьми похилого віку. Сьогодні ми про це поговоримо. Гість нашої студії це лікар Отороленгорух, аудіолог Андрій Метакс. Вітаю вас. Дякую вам большое за приглашення і вам, і вашим телезрителям. Я сьогодні об'ясню. как обстоят дела в мире слухопротезирования и проблем слуха на Украине. Расскажите, пожалуйста, про проблемы втраты слуха. С чем до вас звертаются наичастейше? К сожалению, сегодня к нам попадают пациенты с запущенных формах потерь слуха, когда они уже практически не разбирают человеческую речь. Ведь что такое потерять возможность общаться со своими близкими, со своими родными и любимыми? Это практически полная изоляция человека. Ведь основное, что различает, скажем, человека от животного, основная, скажем, функция, это э, то, что мы можем общаться словами между собой, передавать эмоции, передавать свои настроения, свои чувства. Так вот люди напрочь этого лишаются. Естественно, от этого начинается не просто медицинская часть проблемы, но и социальная. Люди которые теряют слухи, теряют разборчивость речи, они замыкаются в себе, они становятся абузой в семье, они становятся абузой на работе, зачастую теряют работу и теряют семьи. У нас есть эти примеры. Не зря еще в XIX веке выдающийся философ Эммануил Кан сказал такую фразу, которую актуальна на сегодняшний день. Человек, который не видит сторонница предметов, а человек, который не слышит сторонница людей. Посмотрите, какая глубина. Она до сегодняшнего дня с такой же актуальной осталась. Поэтому, когда к нам приходят люди, мы стараемся им объяснить, что это не просто медицинская проблема, давайте мы вам ее решим. А это есть социальная проблема, которая решается в комплексе. Ведь не зря есть латинская пословица, которая говорит, врач лечи больного, а не болезнь. Мы должны в этом плане относиться к больному со всеми его комплексов проблем очень важно и очень тонко их решить правильно поэтому мы сегодня на Украине в частности в Тернополе имеем такую возможность лечить эти проблемы либо коррегировать их Добре. расскажите раніше мы ассоциировали эту хворобу с похилым веком, Чи Изменился век захворевания Сегодня патология слуха касается как новорожденных, так и глубоких стариков но учитывая то, что все-таки продолжительность жизни у нас возросла, раньше она была, скажем, 30 лет назад 55-65 лет мужчина-женщина, сейчас 65-75 лет, то естественно можно сказать, что пожилых людей стало больше. Естественно, с возрастом мы теряем многие функции. Одной из первых функций, которую теряет организм в физиологическом плане, это функция слуха. После 45 лет считается нормальным, что на каждые 10 лет жизни человек должен потерять 5 дБ. Но у кого-то это происходит раньше, у кого-то происходит позже. Поэтому людей с потерей слуха все больше и больше. Данные Всемирной организации здравоохранения на 2013 год таковы, что в мире существует около 500-700 миллионов людей с проблемами слуха. Если перенести это на Украину, то у нас в среднем 3,5-4 миллиона тугоухих людей, из которых каждый год проблему могут решить по статистике около 30-40 тысяч, то есть 1% от того, что надо. Естественно, эти люди находятся среди нас. Мы зачастую их видим даже у себя в семье, но не обращаем никакого внимания, считая, что эта проблема недоступна решению, либо она может решиться позже, и когда уже пациент, страдающий слухом, приходит к нам, нам приходится работать с ним в пожарном варианте, э, более тяжело, э, более комплексно и на, на, иногда даже более дорого. Коли на что следует обратить внимание и сразу идти к лекарю? Признаки, симптомы? Э, первым симптомом э, э, патологии слуха, если это говорим о взрослом человеке, это недослышивание. Это может быть по громкости либо по качеству слуха. Если у человека есть недочувание, недослышивание каких-то слов, неразборчивость встречи в шумной обстановке, недослышивание определенных, скажем, частот, то обязательно он должен прийти к врачу и обследовать слух. Может быть, это не проблема слуха, может быть, другого характера, от них мы не будем говорить сегодня. А если это проблема слуха, то специалист своевременно назначит э, еще дополнительное обследование, если нужны, и коррекцию слуха, либо лечение слуха, потому что... К сожалению, 85% из тех, что потеряли слух вот из этой общей массы, они не могут вылечить свой слух, они могут его только скорректировать при помощи слуховых устройств. Либо это слуховые аппараты, либо это другие имплантируемые системы. И только 15% от них могут его вылечить при помощи медикаментозной терапии, либо хирургических каких-то манипуляций. Как попередить хворобу? Ну, конечно, то, что есть врожденные патологии слуха, их э, очень тяжело как-то, скажем, э, предупредить. предупредить очень тяжело. То, что уже приобретено, это связано и с генетикой человека, потому что есть люди, которые теряют слух довольно рано, есть люди, которые э, пользовались в свое время, скажем, э, Медикаментами определенного ряда, которые ухудшают слух по необходимости, клин-клином вышибали, так сказать. А есть профессии, которые работают постоянно в шумах, и шум тоже уничтожает нормальный слух, если его не оберегать. То, вот, если говорить о том, как себя беречь, как, себя, как, себя, как предупредить эти заболевания, в первую очередь нужно каждый год ходить к врачу, отоларингологу и аудиологу и измерять свои пороги слуха. Если есть проблемы, тогда решать на месте. Ну а те, которые работают в шумной обстановке, те должны, конечно, носить специальные антифоновые каски, которые у нас есть и которые мы можем даже сами делать, как вкладыши, для того, чтобы тот уровень шума, который поражает слуховой анализатор, чтобы он им не мешал. Как угу. сегодня диагностируют проблемы слуха? Сегодня на Украине существует самая современная аппаратура, которая может диагностировать слух даже у новорожденного. Я вам скажу немножко про западный опыт, как там все сейчас все происходит. И, наверное, уже и на Украине это созрела необходимость делать, потому что я знаю, что в некоторых областях она уже делается. На пятые сутки, когда маленький ребенок новорожденный выписывается из роддома, ему делают обязательно первый анализ слуха. Есть специальные аппараты, которые это делают. Если э, в этом возрасте есть предположение, что у, что у ребенка есть поражение слухового анализатора, то в три месяца они повторно делают обследование слуха. Если в три месяца есть, опять же, э, какое-то, скажем, э, ну э, подозрение на то, что у ребенка все-таки проблема слуха есть, то в 6 месяцев достается окончательный диагноз при помощи современной объективной аппаратуры, которая может вычислить пороги слуха у ребенка в этом возрасте. И решается в этом же возрасте вопрос, что делать. Либо этот ребенок не имеет патологию слуха и идет к другим службам, а если это проблема со слухом, то мы этим занимаемся аудиологи, отоларингологи, занимаемся реабилитацией слуха, либо при помощи слуховых аппаратов, либо при помощи имплантированных систем. И потом идет уже слухоречевая реабилитация при помощи сурдопедагогов, логопедов, наши аудиологи наши ауди работают, так, чтобы к 2-3-4 годам этот ребенок нормально разговаривал. Батьки могут самостоятельно вызначить, что у не проблема, даже в такой маленькой системе? Да, конечно. Уже, я вам скажу, что уже с 16 недели беременности можно определить, если ребенок слышит или не слышит. Есть специальное устройство у нас, ларингофоны называется. При помощи УЗИ-аппарата мы прикладываем ларингофон на животик мамы. И при помощи УЗИ-аппарата смотрим, как ребенок реагирует на эти низкочастотные звуки. Обычно появляется моргание у ребенка, появляется быстрое движение. И мы, мы смотрим через УЗИ аппарат на то, как ребенок реагирует на эти звуки. Но после рождения, можно уже даже через месяц, уже после, после рождения ребенка, у кроватки ребеночка делать громкие похлопывания с расстояния в 30-50 см, посмотреть, если он как-нибудь реагирует. Есть много симптомов наших медицинских, мы их знаем, как ребенок должен реагировать на раздражение звуковое когда он отдыхает, либо когда он кормится. Да? Например, если ребенок начинает засыпать, только и мы ему хлопаем в ладошки, он обязательно вздрогнет, да, если он слышит. Если он не слышит, у нас должно быть подозрение на то, если он не вздрагивает, на то, что он не слышит. Либо, например, ребенок, когда бодрствует, при громким звуком начинает плакать. Его это раздражает, ему это непонятно. И для нас это хороший признак. Но все надо помнить о том, что это исследование на оба уха не на каждое ухо в отдельности. Поэтому, если с возрастом родители замечают, что с одной стороны вроде бы хорошо, а с другой что-то не так, обязательно должны обращаться к врачам-аудиологам, которые проведут весь комплекс обследований для того, чтобы выставить правильный диагноз. Потому что для развития речи у ребенка первые 2-3 года архиважны, важны, когда закладывается речь. Чем позже мы начинаем реабилитировать слух, тем хуже результаты. А это э, Опять же, начинаются социальные проблемы. Это ребенка мы уводим от нормальной жизни в сторону людей с, скажем, инвалидностью, что делать, в принципе, не надо. Сегодня втрата слуху – это не вырок. Расскажите, пожалуйста, про новичные методы, слуховые аппараты, которые помогают людям, которые втратили слух. Сегодня на Украине есть все необходимое для того, чтобы решить любой вопрос в реабилитации слуха. Это мифы, что там только за границей это можно сделать. Можно все сделать здесь. Есть программы национальные, которые позволяют и протезировать э, людей разного возраста, и имплантировать людей разного возраста. Просто нужно иметь правильную информацию. Пожалуйста, не слушайте, что вам там говорят там, знакомые, родственники, или там, читайте в интернете всякие форумы. Идите к специалистам, только они могут вам помочь решить проблему. Есть огромные мифы, которые говорят про слуховое протезирование, что они портят аппараты слух, что надо носить их позже, потому что иначе слух испортится. Это все мифы. Чем раньше не носим очки, тем лучше видим, правильно? А слуховые аппараты – это очки для ушей. Поэтому, если у вас есть проблемы слуха, которые невозможно решить хирургическим либо медикаментозным путем, Единственным возможным решением на сегодняшний день в мире является слуховое протезирование. И вот тут мы подходим к тому вопросу, который вы мне сказали. Да, сегодня можно сделать все, абсолютно все, но каждый человек индивидуален, поэтому подход в этом плане индивидуален. Когда к нам приходят люди и говорят, я хочу аппарат за такую сумму, я говорю, подождите, мы сделаем вам обследование, посмотрим, что у вас за патология и что вам подходит. Потому что если вам не подойдет аппарат за эту сумму, вы его зря купите. И, кстати, очень многие покупают аппараты, которые мне подходят, а потом говорят, что они протезировались и они им не помогают. Они помогают потому, что они не слушают врачей, а занимаются самолечением. Поэтому сегодня у нас есть все возможности и в Украине, и в Тернополе делать очень грамотную коррекцию слуха при помощи слуховых аппаратов. И слуховых систем от ведущих производителей мира. Поверьте мне, это истинные аппараты от, от лучших производителей. Это не ширпотреб, чтобы не говорить про страны, которые производят ширпотреб. Но цены на эти аппараты в два, в три раза дешевле, чем в странах производителях. Вы знаете, почему это происходит? У нас ще хвилина до завершення кілька слів, поради, можливо, ваші як людям правильно діагностувати, як часто слід звертатися до лікаря на завершення програми. Я вам хочу всім сказати, що треба врачам довіряти. Будь ласка, якщо у вас є якісь проблеми медицинського характеру, зі слухом або не з слухом, приходите к вашим врачам, врачам, які вам допоможуть. Правильно диагностировать вашу проблему и рекомендовать правильное лечение. Не занимайтесь никогда самолечением и доверяйте э, докторам. Мы э, здесь находимся для того, чтобы вам помогать. И мы готовы на сегодняшний день сделать так, чтобы вы в вашей стране, в вашем городе, в вашей местности нашли лучшие решения для, для вашего здоровья, в том числе и для вашего слуха. Дуже дякую вам за участь у програмі. Дякую глядачам за увагу. Сьогодні можете побачити повтор програми о 17 та 22.30, а також на нашому сайті у будь-який час. До зустрічі! Тернопільський центр корекції слуху, запис на консультацію за номером 40 48 49. Адреса місто Тернопіль, вулиця Старий Ринок, 1, офіс 42.